Токо, що к нам під'їхав заступник міського голови з питання комунальної власності виконавчої діяльності, ми зараз бачимо спил дерев. Ви що сможете пояснити? По чи поступали якісь? Кошти по поводу спила цих дерев, чи, чи були якісь з Святогірською міської ради узгодження по, по, по поводу цього факту? Значить, е, дивіться, якщо це ділянка, яка виділялася у приватну власність, то власник, якому виділялась, повинен бути, був сплатити. Наскільки мені відомо, під домом, ну під територію дома, власність дерев. Скільки він сплачував, це треба підіймати документи, дивитися. Де це ми? Чи можемо це дізнатися? Чи є така, чи є такі виплати, чи нема? Кому нам звернутись, щоб це зробити? Виконку? Виконку. Ну а конкретно в який відділ? На мое имя. На ваше имя. На запад. А вот, вот запад. То есть вы сейчас на, всю на информацию, на информацию на не владеете? На данный момент сейчас нет. 26. Не, ну слышишь, Коль, но все равно, как бы там ни было, должно быть разрушение на земляные работать. Конечно. Конечно. А мы же должны, а вас не подключаем, да? Да никто не подключает. 26 там еще. Вот этим вот трубы. Надо, нет, первое надо выяснить сейчас. Нет ли самозахвата? Если он сейчас, да, да. пригласить И на каком основании он это все сделал? на каком основании он сделал все? Да. Так, 30... 33 это будет 60, 63 пополам. Ладно, то потом. Я написала 30 на 33. Ну, а да. вторая была одна, 26 цифра только, да? Да, там на 26. Так. У -у -у. И, пожалуй, здесь все Один. за. Отметьте, что это за территорией. А теперь померяем то, что внутри территории. Не дай бога не... Они... Добрый день. Резонансные выпилки деревьев в городе Святогорске вызвали ажиотаж у местных жителей, вызвало громкий резонанс. Поэтому сегодня, буквально после опубликования своих статей, встретились с директором Национального природного парка в городе Святогорске Примачуком Сергеем Ивановичем. Что касается вот этой данного настоящего случая. В, в нем необходимо разбираться, инициатором этого разбирательства. В данном случае выступаем мы. Мы привлекли вас. Почему? Потому что бесконтрольно ведутся рубки, ведется строительство на территории города. И хотя мы не имеем права никак, механизма воздействия у нас нет, но мы имеем возможность привлекать вас, общественность, привлекать правоохранительные органы, особенно это державную экологическую инспекцию, которая контролирует все эти вопросы, которые э, на территории нашей э, области, на территории нашей страны осуществляются. И мы инициируем это и полностью поддерживаем. Значит, мы необходимо узнать, кто же вот это все натворил. Мы видим сейчас, наблюдаем сейчас вырытый фундамент, срубанные, спиленные деревья сложенные, э, нарушенные. Корневой слой прилежащих деревьев, пожалуйста, снимите. Ведь не только ущерб нанесен тем, что спирены и уничтожены такие прекрасные сосны, которым еще ну, России, Россия биологический возраст их довольно-таки не продолжителен по сравнению с тем, что они ничего не достигли. Но нарушена корневая система близлежащих сосен, я думаю, что им тоже недолго осталось жить. Со временем они не усохнут. Порядок хозяйства должен контролироваться властями города Святогорска. Но я вижу, что пока нам никто не может предоставить ни документы на зеленые работы, ни документы на то, что подтверждают, что должны быть спилены эти деревья. Есть разрешительные какие-то документы, оплачено это все или нет. Пока мы этого не знаем. Я думаю, что в ходе вот этой нашей совместной проверки мы будем все это выяснять. И, конечно, или же виновные должны понести наказание э, за все эти деяния, э, уничтожение нашей прекрасной живой природы Святогорья, и или же, может быть, они уже оплатили. Я не могу на, на этот вопрос ответить, потому что э, практически нет тех людей, которые вот это все. Мы не знаем, кто это, что это и кому это выделено. Я думаю, что вы как инициируете и разберетесь. Скажите, пожалуйста, на ваше мнение, кто контролирует сферу природоохраны в городе Святогорске? В городе Святогорске контролирует общественность. Я как депутат тоже обязан сказать, что мы делаем, выявляем. Но, в принципе, это прерогатива державной государственной державной и экологической инспекции. То есть есть специально уполномоченные люди, которые у них есть методика и выявление этих нарушений, и предоставление в суд правоохранительного органы материалов по выявленным нарушениям. Будут ли написаны акты и штрафы по поводу выпилки этих деревьев? будет будет ли инициировано? Мы инициируем это, мы можем составить, как мы привлекли сейчас специалиста привезли, который обсчитает этот ущерб. Но сам факт есть ли ущерб, мы не знаем. Может уже оплачено э, властям города эти э, убытки? Убытки, да, потому что когда выделяется участок, сразу же э, те деревья, которые на них находятся, или отдаются под под сохранность владельцу что практика на практике давно уже не, не, применяется, или же он оплачивает их стоимость. Территория города Святогорска входит в национальный природный парк Святые Горы без изъятия. То есть хозяйственная деятельность города Святогорска не подвластна и нет механизма влияния на хозяйственную деятельность, которая находится в хозяйственной зоне. Но тем не менее мы принимаем участие вместе с общественностью, выявляя те нарушения, которые осуществляются в ходе хозяйственной деятельности как э, субъекта, так и тех людей, которые э, живут, хозяйничают и иногда не, не совсем э, правильно и не совсем э, законно.